В 1944 году точно так же все было. Без объяснений. Просто повесили клеймо предатели. Сегодня вешаем клеймо террористы. Что будет завтра? Первые потрясения общественности Бахчисарая, когда прошла массовая волна обысков в домах бизнесмена, строителя, известного повара, стоматолога. Смотрите на детей. Вот, смотри, вот девочка плачет. Девочка плачет, отца забрали у нее. Пусть Аллах даст терпения их семьям и скорейшего возвращения ихних мужей к ним самим. Он у меня спросил: а ты готова? Я ему сказала: если готов ты, то я готова. Я по его глазам поняла, что он готов. Мы, может быть, маленький народ, но мы народ, который не позволит, чтобы его честь и достоинство брали и кидали под ногу, чтобы его культуру и историю пытались так просто уничтожить. И мужа этапировали в СИЗО-1 города Ростов-на-Дону. Это более 700 километров пути от Крыма, это 15 часов езды. По сути, за журналистскую деятельность мужа, за его освещение тех судебных процессов, которые происходили в Крыму, за его участие в общественных кампаниях по защите политзаключенных. Это и есть истинная причина. Это он нам розочку нарисовал. Смотри. Мужа перевели в СИЗО-3 города Новочеркасска Ростовской области. София не была на судебных заседаниях. Она была совсем грудная, крошечка, когда его арестовали. Знала Сейрана только по фотографиям, по видео, по моим рассказам. А тут к папе едет 6-летняя девочка. Она всю дорогу, а это 2 дня пути поездом. И она вот так вот подходит и его за ноги вот так вот обнимает, вот так вот, и вот так поднимает голову на него и говорит: так вот ты какой, бабашка. Алло. Алло. Ассаляму алейкум рахматуллахи ва тааля баракат. Валейкум ассалям ва рахматуллахи ва баракатуху, Зикеточка, насылсыныз. У меня к тебе вопросы кое-какие будут. Ты дома? Можно ли к тебе приехать? Келин, конечно, келин, Зикетам. Идемте заодно уйле хавесыны чермас, иншаллах. Иншаллах. Давайте, жду, Зикеточка. Ага, давай, приеду. Яши, Зикетам. Корушкенди. Я Мумине Салиева, я мама 4 прекрасных детей. Мы живем в Крыму, в историческом городе Бахчисарае. Я соискатель степени кандидата экономических наук, аспирант. И с 2017 года я начала плотно заниматься журналистской, правозащитной деятельностью и помогать сотням детей заключенных, оставшихся сиротами при живых отцах. Я говорю это твердо о том, что то, что сегодня происходит, это классические политические репрессии, это та же депортация, потому что сотни людей арестованы по различным политическим мотивам и статьям. Сотни людей принудительно этапированы из Крыма
только не просто на чужбину, а в российские тюрьмы и колонии. Сотни людей вынужденно выехали за пределы Крыма. Еще сотни мужчин под повторяющимися этапами мобилизации тоже покидают Крым. И это такая невидимая депортация. Это одни из форм той же депортации, только в таких иных гибридных методах. У нас бабушка специалист по приготовлению кофе. Ты видела там фотографию в альбоме со свидания, где бабушка кофе готовит? Бабушка и там всех приучил кофе пить. Да, А помешивать надо, нет? надо. Мы с Сейраном познакомились в 2004 году. Я оканчивала экономику, и он меня особо не впечатлил, потому что вот то, как мне каждый раз говорили родители, что вот образ твоего мужа – это фактически парень в пиджаке с галстуком, что-то сродни профессору, а тут стоял современный парень с такой крутой стильной прической. И наши взгляды тогда соприкоснулись. С тех пор Сейран меня каждый вечер ждал в коридоре и каждый раз искал повод. Девушка, может, вам сумку нужно помочь донести до остановки? Давайте я вас проведу. А как вас зовут? Такой молодой парень, веселый, душа компании, человек-праздник. Я папе сказала: баба, ты знаешь, возможно, он не профессор, у него нет таких достижений в науке, как есть у меня, но у него есть стержень, у него есть искренность, и у него есть желание, рвение познавать, узнавать больше. И я за таким человеком буду как за каменной стеной. И в 2006 году мы поженились. А мы пришли. Как дела? Как учеба? Ну, сыночек. Как отучилась? Давайте руки мойте, кушать я уже приготовилась. Мы с супругом с трепетом создавали нашу семью. Он мне помогал и ночами, когда дети плакали, и качал, и брал на руки, и пел песни, и так усыплял их. Была полная гармония, идиллия во всем. Конфетки. Сучка, чай налить тебе? Да, Пусть Салих нальет. Только ты конфетки не бери, тебе конфетки нельзя. Хорошо? Хорошо, на. Ты можешь взять... Будешь такой? Положи тебе немножко. Да, чуть-чуть она показалась. Вот и пришли наши так называемые защитники. Раз, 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 два, раз, два, раз, Вот очередной обыск в доме у родителей Джамаденова Эмиля. Не сидится им спокойно. Надо же людям жизнь попортить. Жил себе спокойно человек, занимался торговлей, оказался в один миг террористом. Правоохранительные органы называют это оперативно-следственными мероприятиями. Но мы и коллеги-правозащитники говорим о массовых облавах.
Все, спокойно, спокойно, отошли. Будьте прокляты, ваши дети! Потомки, я вас просто ненавижу! Вам до них еще далеко! Ну окей, Зульфия! Мама, ваши дочери! Мам, я вас прошу, что вы, мам! Когда к мирным жителям в 5 утра, ломая окна, двери, вырываются российские силовики. Смотрите на детей. Вот, брат, смотри. Вот девочка плачет. Девочка плачет. Отца забрали у нее. Субханаллах. Смотрите на этого пацана. Чем он виноват? Субханаллах. Вот его слезы. Пусть они проклятием против них же обернутся. После 2014 года, когда уже начались первые аресты, первые уголовные дела, муж уезжал, утром, вечером приезжал и, приходя, мне рассказывал о том, что появились первые семьи, первые дети, которые лишены отцов. И зачастую меня с собой брал. Его только что увезли. Слышно, как плачет дочка. Мама сделай так, чтобы он вернулся, Диана. Мы будем делать много дуа будем читать. Мама, и баба как вернется. Он же нас слышит, да, баба? Аллах. С самого начала активной деятельности Сейрана я всегда была рядом с ним и поддерживала его в гражданской журналистике, во взаимодействии с семьями политзаключенных, в предоставлении им различной помощи. Чё, как вы? Чего у вас глаза красные? У нас, как всегда, свои проблемы. Меметов посадили опять в помещение камерного типа на 3 месяца. Потом на год в СУС сказали. Строгие условия содержания. Поэтому не знаю, что нам делать, как нам быть, куда можно обратиться, как сказать. Нужен твой совет. Где там вообще касательно статьи 205.5, они прекрасно понимают, что крымские процессы, все кейсы, абсолютно все, политически мотивированы. Поэтому это классический сценарий давления на ребят. То есть лишение свободы – это не конечная инстанция. Теперь я вам расскажу алгоритм, который нужно будет делать. Вот вы сейчас говорите адвоката. Иншаллах, постарается, чтобы адвокат его посетил. Но адвокат – это, как вам сказать, не универсальная таблетка. То есть в основе он и вы должны быть готовы к тому, что вы будете бороться. То есть это самое главное, что вы готовы бороться. Да, вот у нас кесар мессан, иншаллах. Иншаллах, да. Кесар мирзом лесом. Сюда. Как-то держимся, да? Да, секундочку, иншаллах. Ой, смотри, а это что ты? Ты посмотри. Телефон, посмотри. Первые потрясения общественности Бахчисарая, когда прошла массовая волна обысков в домах бизнесмена, строителя, известного повара, стоматолога. Ребята, у нас здесь машины приехали без номеров, без шевронов, под домом с автоматом стоят. Узнайте, пожалуйста, кто это такие? Можно вас попросить поговорить? Выйдите, пожалуйста, чего вы боитесь? Выйдите, мы хотим узнать, что происходит. Мы живем в правовом государстве. Будьте любезны.
В 1944 году точно так же все было. Без объяснений. Просто повесили клеймо предатели. Сегодня вешаем клеймо террористы. Что будет завтра? Это действительно повергло Бахчисарай в шок. Вон из Крыма, вон! Поехали на соседнюю улицу еще на один обыск. Аллаху Акбар! Аллаху Акбар! Аллаху Акбар! Тогда муж поехал в местную мечеть и в громкоговоритель произнес о том, что уважаемые жители, соотечественники, в домах таких-то, таких-то крымских татар происходят обыски. Их несправедливо посадили в места лишения свободы. И их сейчас нету с нами. Я бы хотел, чтобы каждый об этом помнил. И каждый своих дуа, когда читает, пусть Аллах даст терпения их семьям и скорейшего возвращения ихних мужей к ним самим. Они сейчас вместе с нами, их жены. Пусть Аллах возвратит их ихним семьям, иншаллах. Аминь. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وتب علينا إنك أنت التواب الغفور الرحيم آمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وانصرنا على القوم الكافرين اللهم ثبت قلوبنا وأقدامنا واجعلنا من И вот тогда в отношении мужа было возбуждено первое административное дело производства, штраф за организацию несанкционированного митинга. Мы с мужем обсуждали о том, что это первые сигналы, которые направлены на активистов для того, чтобы остановить их деятельность, либо выдворить за пределы Крыма. И после этого у нас снова были дискуссии относительно того, готов ли он к тому, что произойдет переформатирование административных делопроизводств, и это выльется уже в уголовное дело. И он у меня спросил: а ты готова? Я ему сказала: если готов ты, то я готова. И я по его глазам поняла, что он готов. Когда ты утром просыпаешься и слышишь о том, что завозится в Крым массовая военная техника, что появляются десятки людей в камуфляжах, ты ощущаешь запах корвалола в домах своих соотечественников. Мне тогда тоже было не по себе, и я у мужа спрашивала, как дальше мы будем жить в Крыму или за пределами Крыма. Муж сидел уверенно и говорил: мы будем продолжать быть в Крыму со своим народом. Когда мы услышали громкие стуки в дверь, попытки ее взломать, мы уже все поняли. ФСБ, ОМОН, автозаки, люди в масках с собаками. Маму нашу, это свекровь, я ее впервые увидела такой.
образ сильной женщины, он где-то исчез. Она очень сильно плакала, кричала и говорила: «Пришли, пришли, Кельделер, Кельделер». На протяжении более 4 часов проходили обыски. Помимо гаджетов ничего не нашли, причем что искали оружие, как они это говорили, в детских портфелях, в книгах, в научной литературе, в моих статьях, в религиозной литературе. Они абсолютно ничего не нашли. Наряду с его фамилией следователь зачитал еще 5 фамилий. Среди задержанных Сервер Зекиряев, учитель физкультуры, отец 13 детей, Марлен Асанов, известный в городе ресторатор, хозяин этнографического кафе-ресторана «Салачек», Эрнес Аметов, Тимур Ибрагимов, Мемет Белялов. Это были известные в городе Бахчисарае активисты, бизнесмены, политологи, известные своей активной позицией. Я пока одела платок, на моих руках была 6-месячная Софика. Она диким криком кричала. Это была рефлексия на плач старших детей. Дети осознавали, что они расстаются с отцом надолго. По сути, за журналистскую деятельность мужа, за его освещение тех судебных процессов, которые происходили в Крыму, за его участие в общественных кампаниях по защите политзаключенных. Это и есть истинная причина. Твоя вера, твоя позиция, твоя религия и твоя активная деятельность. Мой муж неоднократно подвергался репрессиям за свою активную законную гражданскую позицию. Его и еще 5 соотечественников обвинили по статье терроризма и инкриминируют сроки лишения свободы до 20 лет, вплоть до пожизненного. За псевдотерроризм, которого никогда в Крыму не было, и сегодня его также нет. Уже насчитываются десятки уголовных кейсов, сотни административных взысканий. Более 100 детей лишены отцов, более 100 детей лишены кормильцев. Все это свидетельствует о том, что мы наблюдаем не единичные случаи дискриминации. Этот фактаж – не что иное, как репрессия всего крымско-татарского народа. Наша история гласит: следствие не смогло собрать доказательную базу, но дело передали в Ростов-на-Дону, и мужа этапировали в СИЗО-1 города Ростов-на-Дону. Это более 700 километров пути от Крыма, это 15 часов езды. Муж говорил: я в этот момент прочувствовал то, что чувствовали наши старики, когда их этапировали в скотских вагонах из Крыма на чужбину. Были разные попытки и психологического давления на мужа. Он зачастую находился в спецблоках. А наряду с этим он проходил принудительную экспертизу в психиатрической клинике, и это не что иное, как карательная психиатрия, которую практиковал советский режим. Мы, может быть, маленький народ, но мы народ, который не позволит, чтобы его честь и достоинство брали и кидали под ногу, чтобы его культуру и историю пытались так просто уничтожить. И мы боремся именно за это. Bizim Kırım Tatarlarga teşekkürler bildiremiz.
Ve айтамыз Крым татар теслим olmayacak. Allah'ın izniyle, Allahu Akbar. Мужу вменили еще 2 уголовные статьи. Его арестовали по статье 205.5 Уголовного кодекса Российской Федерации об участии в деятельности террористической организации. Позже ему вменили еще 1 статью «Захват власти в Российской Федерации». И еще позже статья 205.2 «Публичное оправдание терроризма». Адвокаты и коллеги-правозащитники называли его рекордсменом по количеству уголовных делопроизводств. Ты думаете, мираж? Я Савелий Ранарин, политзаключенный, гражданин Украины, отец 4 малолетних детей. Я буду продолжать свою мирную борьбу за правду, за право жить свободно на своей земле, где мой народ всю свою жизнь с момента его образования боролся за свое место под солнцем. Эту борьбу сейчас продолжаю я и мое поколение. Я и мои 7 товарищей находимся в екатеринских казематах за нашу активную позицию, за то, что мы не молчим, видя беспредел властей в отношении нашего народа. Также то, в чем нас обвиняют, а именно терроризме, никакого отношения к нам не имеет. Потому что мы правоверные мусульмане, и мы не приемлем террор, в отличие от того государства, которое на сегодняшний день нас сажает в тюрьмы на длительные срока. Тем государством, которое избрало способом установления порядка этот... Я к вам обращаюсь. Не надо заставлять повторять несколько раз. Значит, в своих выступлениях воздерживается оскорбительных провокационных выражений. На самом деле не оскорбляю, что меня террористом называют. Вам предъявлено обвинение в установленном законном порядке. Я и мой народ с этой реальностью не согласимся и не сломаемся. Нас можно убить, но невозможно сломать. Я закончу. Суд удаляется совещательную комнату для вынесения решения по делу, решение которого возможно 15 часов 16 сентября. «16 сентября 2020 года Ростовский суд военный вынес вердикт в отношении Сейрана и других фигурантов данного дела. На данное заседание приехало более 600 человек из Крыма. И вот словами сложно передать, каким это было элементом поддержки. Это сильная опора, вот, которая просто не давала семьям упасть. Вас видят в экран в коридоре. Вывели трансляцию сюда в коридор. Мы вас видят и слышат. На процесс я тогда была допущена в качестве журналиста, и я зашла с камерой, и, получается, мне разрешили находиться не там, где слушатели, а чуть ближе к мужу. Это было порядка 2 метра. Мы с ним друг на друга смотрели, наши взгляды о многом говорили. Соглашается определение. 16 сентября 2020 год, город Ростов-на-Дону. Южный окружной военный суд Сатай, председатель Зубаиров. И мы контактировали взглядами. Слышать приговор – это по практике всех судов достаточно сложный процесс. Я не дала ему понять, что я переживаю, на моих глазах не было слез. Я его фотографировала, снимала видео. И когда судья Зубаиров зачитывал приговор, я тогда услышала 16 лет. И я сама себе сказала: ты должна быть готова, а ты вообще готова на то, что ты через 16 лет сможешь воссоединиться с мужем. Какие плохая рубашка. Моя
написал, да? Так. Это вот он в СИЗО Новочеркасске, когда сидел. А это он нам розочку нарисовал. Ну, смотри, классно. А, это же мой блокнот? Да. Так, это он вот письмо народу писал. Мое самое любимое. Красиво вам нарисовал. Аж ко мне. Да. Тоже стихотворение написал. Слушай. 4 сердечка одной души. Люблю вас всех. Я говорю вам от души. Когда мерцают звезды, или солнце свет блеснул, дождливый день, или холодный ветер дул, я помню вас, мои родные изумруды, и это помогает мне пройти сквозь каменные груды. Жизнь коротка, а дорога ее нелегка, но прохождение пути, награда, безмерно велика. Храни вас всех, Аллах, пробьется свет сквозь суровые ночи. Люблю вас. Иногда не плачь. Мужа перевели в СИЗО-3 города Новочеркасска Ростовской области. Многие заключенные, которые до него проходили через это следственный изолятор, и они описывали это в своих письмах, называя данное СИЗО адским местом на земле. Мужа поместили в одиночный спецблок. Он там находился более полугода под круглосуточным видеонаблюдением. Полностью сырое СИЗО, где по стенам течет вода, где обитают тараканы, клопы. Заключенные рассказывали о том, что когда они совершали молитву, они чувствовали на себе то, как мыши, крысы смотрят на них. У каждой крысы и мыши даже было свое имя. София не была на судебных заседаниях. Она была совсем грудная, крошечка, когда его арестовали. Знала Сейрана только по фотографиям, по видео, по моим рассказам. А тут к папе едет 6-летняя девочка, она всю дорогу, а это 2 дня пути поездом, где же бабашкин дом, папин дом. Она вот в ее представлении, что это вот какой-то супергерой, который живет где-то в своем супердоме, и она, ну когда мы уже, где уже бабашкин дом, где уже бабашкин дом, ну когда мы уже приедем. И она видит утреннее построение заключенных, она видит сотрудников колонии с собаками. И она вот так стоит, у нее вот так вот бровки домиком, вот у нее губы дрожат. Она такая, это же не бабашкин дом, это же тюрьма. И все сидим и ждем, когда же Сейран зайдет, и открывается эта дверь. Он заходит, а София сидела на кровати. Она сама вот так подпрыгивает с кровати, Салих ее вот так толкает. Иди, говорит, Софочка, ты, говорит, бабашку еще ни разу не видела. И она вот так вот подходит и его за ноги вот так вот обнимает, вот так вот, и вот так поднимает голову на него и говорит: так вот ты какой, бабашка. И он ее поднимает, начинает тискать, обнимать, она с его бородкой играет. Он плакал, она его целует и вытирает слезы. И потом уже, когда мы вернулись со свидания, он мне написал в письме. Я, говорит, больше всего боялся почувствовать дистанцию между ею и мной. Я боялся, что она будет ко мне относиться как к чужому мужчине. Я, говорит, благодарю тебя за то, что ты смогла привить любовь ко мне сквозь расстояние, сквозь разлуку, сквозь отсутствие встреч.
2019 году меня среди бела дня задержали сотрудники Центра по противодействию экстремизму. Крупные мужчины, ничего не объяснив, просто затолкали меня в большую машину и не оговаривая, куда они везут меня. После данного задержания я не остановила свою деятельность. Я ее продолжаю по сей день, осознавая все риски. Наша вера, она не позволяет опускать руки. У нас всегда с нами наша надежда. Но наряду с этим мы всегда должны быть готовы к самому тяжелому, к самому сложному. А Что ты там нашел? Бабашкина песню. Она включать? Ну, включи. А где ты нашла? Alçak yüksek evleriniz aklımda kaldı. Ömrüm kervan gibi gece gözüm o günde. Balalıktan osken yerim çıkmay esimden. Bahçesaray aralıkları yaşlığım. Ömrüm kervan gibi gece gözüm o günde. Balalıktan osken yerim çıkmay esimden. Bahçesaray aralıkları yaşlığım.